Добрый день, хочу рассказать про вентиляцию. Здесь объект, внутри доски, ну, был этот, как конденсат. Здесь. Сейчас покажу. Вот такая вот. Все закрыто были, они на зиму закрывали. А мы одну трубу подняли вверх, а в подвале опустили вниз. И теперь сейчас будет все работать. Будет работать. Только воздух здесь я втягивал. А сейчас с одной стороны вытягивает, с другой втягивает. Это тоже очень важно для дома, для подвальных помещений и вообще. Это естественная вентиляция. Сделаем все как надо.